10 неожиданных вопросов на эрудицию и общие знания. Постарайтесь ответить правильно хотя бы на часть вопросов, и можете считать себя самым эрудированным. Давайте вместе немного прокачаем свой мозг. Если готовы, тогда начинаем. Какая часть мужского гардероба может быть снабжена штрипками? Штрипка – узкая полоска ткани или тесьмы для сохранения брюк или панталон в натянутой форме. Штрипку, прикрепленную к нижнему краю брюк с двух сторон, продевают под каблук обуви или внутрь нее под пятку. Штрипки появились в России в 1820-е годы с распространением моды на длинные панталоны или брюки. В XIX веке штрипки обычно выполняли из той же ткани, что и брюки, и пришивали к краю с одной стороны, чтобы, протянув под стопой, прикреплять затем с другой стороны крючками или пуговицами. Современные брюки со штрипками носят преимущественно женщины. Последний пик моды на них пришелся на 1980-е годы. Какое чудо света находилось в Древнем Вавилоне? Висячие сады Семирамиды – одно из 7 чудес античного мира, которое представляло собой инженерное сооружение в Вавилоне с каскадом многоуровневых садов, где росли многочисленные породы деревьев, кустарников и виноградных лоз, производившее впечатление большой зеленой горы. Согласно одной из легенд, висячие сады были построены вавилонским царем Навуходоносором II для своей жены, медийской царевны Амитис. Другая же легенда приписывает сооружение садов легендарной царице Семирамиде, которая предположительно правила Вавилоном в IX веке до нашей эры, за 2 с лишним века до Навуходоносора. Вторая легенда получила большее распространение, и соответствующее название закрепилось в литературе, в том числе русскоязычной. Из чего делают в страшный праздник Хэллоуин светильник Джека? Джек-о'-фонарь – это резной фонарь, чаще всего сделанный из тыквы или корнеплода, такого как брюква или репа. Название связано с ирландской легендой о скупом Джеке, пьяница, который заключил сделку с сатаной и обречен скитаться по земле, освещая себе путь только выдолбленной репой. Джек-о'-фонарики, вырезанные из тыквы, это ежегодная традиция празднования Хэллоуина, которая возникла в Соединенных Штатах, когда ирландские иммигранты принесли с собой традицию вырезания корнеплодов. Где находится мраморный каньон Рускеала? Мраморный каньон Рускеала – центральный туристический объект в одноименном горном парке, обустроенном в Сартовальском районе Карелии. Это бывшая каменоломня, где и сегодня существуют залежи мрамора, располагается близ поселка Рускеала. Поселок стоит на берегу реки Тохмайоки, воды которой в конце 30-х годов прошлого века залили шахты и открытый каньон, превратив его в озеро. Вследствие затопления карьер был на долгое время заброшен. Но в 1998 году он получил статус объекта историко-культурного наследия Карелии и вскоре был включен в 2000-километровый международный туристический маршрут Blue Highway – Голубой путь, ведущий от Атлантического побережья Норвегии через достопримечательности Швеции и Финляндии в Российскую Карелию, завершаясь у Онежского озера. Кто придумал жидкий шампунь? Шампунь был изобретен в 1903 году. Немецкий химик Ханс Шварцкопф впервые изготовил фиалковый шампунь с логотипом в виде черноволосой головы. Порошковый шампунь Шварцкопфа
стал первым марочным продуктом в области косметики для волос. Через 8 лет компания Шварцкопфа представила новое изобретение – жидкий шампунь. В 1931 году был создан шампунь с ухаживающими компонентами. В 1933 году первый бесщелочный шампунь для волос, формула которого стала основой многих современных шампуней. Частью какой церемонии были гладиаторские бои, прежде чем стали самостоятельным развлечением? Гладиатор – боец в Древнем Риме, который сражался с подобными себе или дикими животными на забаву публики на специальных аренах. Основной причиной возникновения гладиаторских игр являлся заимствованный у этрусков погребальный обряд, подобный древней борьбе в Японии. Потенциальные жертвы, не только рабы, но и свободные, должны были с мечами в руках сражаться около могилы. И таким образом погибал слабый, а сильный оставался в живых, вызывая восторг присутствующих. Многие рабы добровольно старались попасть в школу гладиаторов, так как, сражаясь на арене и завоевывая любовь публики, они могли освободиться от рабства. В школе гладиаторов новичков ожидали суровые тренировки и такие же нелегкие условия проживания. В 105 году до нашей эры гладиаторские игры вводятся в число публичных зрелищ. В какой стране изобрели картофельные чипсы? Чипсы случайно придумал Джордж Крам в 1853 году на курорте Саратога-Спрингс, США, работая шеф-поваром ресторана гостиницы Moon S Lake Lodge. Однажды на ужине железнодорожный магнат Корнелиус Вандербильт пожаловался на слишком толстый и плохо прожаренный картофель в пи. Шеф-повар разозлился, нарезал картошку тонкими полупрозрачными пластинками и обжарил. Но блюдо понравилось магнату и его друзьям. Рецепт прозвали чипсы Саратога. Через некоторое время чипсы стали самым популярным фирменным блюдом ресторана. Какой участок мозга постоянно отслеживает сигналы, посылаемые к мышцам, и корректирует их при необходимости? Основная функция мозжечка заключается в получении информации о положении тела в пространстве от всех органов чувств и регуляции на ее основе мышечного тонуса и движений для поддержания равновесия и выполнения точных действий. Для больных с повреждением мозжечка характерна астазия-абазия, нарушение способности к сохранению равновесия тела при стоянии и ходьбе. Больные ходят, широко расставив ноги, так называемая пьяная походка. Какими музыкальными инструментами пользовались древнейшие египтяне? Музыка Древнего Египта занимала важное место в культуре и общественной жизни страны. Одними из древнейших древнеегипетских музыкальных инструментов являются арфа и флейта. Флейты могли быть разных размеров, простые и двойные флейты. Самые первые известные миру флейты изготовлены в период правления IV династии в Верхнем Египте, а трубы – в правление VIII династии и использовались только в армии. Боевые серебряные трубы обнаружены в гробнице Тутанхамона. Какое из этих животных не может высунуть язык? Крокодилы не в состоянии высунуть язык. Язык крокодилов на всем протяжении прикреплен широкой нижней частью к дну ротовой полости, и подвижность его очень мала. Это может быть удобно для рептилии, когда она быстро закрывает челюсти. Он не хотел бы случайно откусить себе язык, поедая добычу. Мало того, он еще и вкусов не чует,
так как вкусовые луковицы у них расположены прямо на слизистой глотке. При этом покровы пасти ороговевшие и вкусовых луковиц не имеют. Я надеюсь, вам понравился этот выпуск. Поделитесь этим видео с друзьями, пусть и они проверят свой кругозор. Не забывайте подписаться и нажать на колокольчик.